Привет подписчикам и зрителям моего канала. Сегодня видео будет не про мою мастерскую, не про мой инструмент и изделие, а про вот такой стол. Вот, значит, забрали мы его с Авито. То есть стол будет стоять в гараже. То есть забрал его, купил друган мой, Санек, занимается ремонтом автомобилей. Вон Тойотка стоит. Вот, сейчас, значит, будем доставать его. В последнее время мне очень нравится сайт Авито, потому что можно купить реально дешевые вещи. Вернее, реально качественные, хорошие вещи по дешману. Сейчас достанем, все покажу. Вот такие вот, в общем, тесочки. Молоток пошел бонусом. Забрали с Авито у дедушки. У дедушки много оказалось интересных вещей. То есть, были бы денежки, можно было бы вообще бы разгуляться. Оп. Молоточек. Тесочки чугунные, губки вообще отличные. Даже вон рисочка еще сохранена. Вот это вот маленечко подтянуть. Вот здесь маленечко смазать. Ну, и все замечательно будет работать. Сам стол можно использовать как сварочный. То есть почистить, прицепить массу и можно работать. Вон сварочка стоит. Поэтому такая вот Санька покупка. И все это обошлось, счастье, всего в 2000 рублей. С учетом того, что такие тиски стоят, ну, минимум за 4 я находил. Вот, сейчас все установим в гараж и можно будет пользоваться. На этом все. Всем спасибо за внимание. Всем пока.